Так, здравствуйте, мои дорогие зрители, гости моего канала. Давайте сегодня с вами сделаем такой онлайн-расклад, да. Что же у вас на пороге, да, в ближайшее время, да? Что же у вас в ближайшее будущее? Девочки, думайте только положительно ключе в настоящем времени. Мужчины, трактуйте видео под себя. Стучит к лимиту порога, да? Что же у нас там? Ну, тут сразу скажу, да, вот, возможно, каких-то вот крах каким-то отношениям было недавно у вас, да, у вас какое-то вот, как это вам сказать, душевное состояние очень такое вот опечаленное, и вам очень тяжело, вы как-то вот задумываетесь о чем-то, да. Ну, я вам могу сказать, вот трактовка по картам, да, могу сказать, что у вас в ближайшие дни идет какая-то вот финансовая сфера, да. Что-то вот с финансами у вас слаживается, какая-то вот реализация у вас произойдет, реализация в вашем каком-то вот успех идет, да, реализация в чем-то. Вот вы хотели что-то вот достичь, какой-то вот цели определенной, да, возможно, с карьерой связано, возможно, вот, ну, как-то вот вы хотели реализовать себя, и это пойдет у вас вверх, получается, да, ваша самореализация. Но в этом вам поможет какой-то вот статный, такой вот, знаете, очень мудрый, опытный человек, который вас подтолкнет к этой самореализации, да. Кто-то вот придет в вашу жизнь, и у вас уже как-то вот наладится финансовая сфера после вот этой самореализации, да. Ну, а также вот по поводу первой карты, да, которая, вот я говорила, у вас были отношения, и как-то у вас вот прервались эти отношения. Мужчина очень застенчивый, то есть как бы не, не то, что он застенчивый, да, он как-то вот, возможно, не может с вами как-то связаться, да, почему-то он вспоминает те дни, которые вот были с вами вот именно светлыми, да, какими-то вот, возможно, вот были очень хорошие, душевные, приятные дни, да, и он вспоминает, но при этом у него борьба идет, борьба с мыслями о том, что, возможно, вот вы не хотите уже этих отношений, да, но что-то между вами произошло такое, что вот он уже в отчаяние упал, да, то есть как бы у него сейчас состояние очень болезненное и не знает, как выпутаться из этих отношений. Он задумался, как можно вот исправить ту ошибку, которую он совершил. То есть, девочка, у вас на пороге стоит финансовая сфера. То есть открывается поток финансовой сферы, да, и у вас вот идет самореализация, да. Если вы задумывали какую-то вот начать карьеру, либо же какое-то вот достижение принять, да, девочки, совет карт, да, действуйте, двигайтесь только вперед, потому что у вас вот стоит на пороге ваш вот какой-то вот финансовый приток. Итак, девочки, спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк. Всего хорошего.